музыка, она просто всегда. Но она всегда. Она, наверное, знаете откуда? Она все-таки вот из той деревни, от мамы, от бабушки, Да. от бабушки. И она была такая голосистая, я даже сейчас помню. Вот она стояла в начале деревни и переговаривалась с подружкой, которая на другом конце деревни. И все это было слышно там. Эй, там Галя! Жалко, что у нас вот русские наши традиции постепенно начинают забываться, но мы не должны их забывать. Было чересчур, конечно, вести все сюда. Ничего, надо можно было, да? вести, конечно. Конечно. Я следующий думаю, что раз. людям интересно, потому что у многих это все хранится. Да, я думаю, да. Люди сохраняют историю своей семьи. Вот я хочу все-таки вернуться к первой песне, которую вы сейчас исполнили, «Володенька». Вот скажите, вот ведь был Володенька. А он такой молоденький, зовут Володенька, и люблю его, девчоночки мои. А он такой молоденький, зовут Володенька, и люблю его, девчоночки мои.